миром державным я был ведь ребячески связан. Устиц боялся и на гвардейцев смотрел из-под лобья. И не красивой души я ему не обязан, как я не мучу себя по чужому подобию. Важности глупой наступит Дмитрий Бобров. Я никогда не стоял с кредитовским портиком банка. И над лимонной него открыт 100-рублевый. Мне никогда, никогда не плясала цыганка. Чуя грядущие казни, отрывал событий мятежных, я убежал к Нериду на Черное море. И от красавиц тогдашних, от тех европейных нежных, сколько я принял смущения, отсады и горя. Так отчего до сих пор этот город давлеет мыслям и чувствам моим по старинному праву? Он от пожаров еще и морозов наглеет, самолюбивый, проклятый, пустой, моложавый. Не от того, что я видел на детской картинке леди Годзиллы, распущенную рыжую гриву. Я вспоминаю еще про себя, Турдин. Леди Годзилла, прощай, я не помню, что это было.